5 июля текущего года в дежурную часть Черниговского городского отдела поступило сообщение, что в одной из квартир по улице Доценко обнаружены три трупа с начисленными кулаторезанными ранениями. Вместе со следственной оперативной группой на место происшествия выехал и я. В ходе осмотра места происшествия было установлено, что погибшими оказались 62-летняя хозяйка квартиры и ее 39-летний сын, а также их знакомый. Сотрудниками управления Волона Розга совместно с сотрудниками Черниговского городского отдела были проведены первоочередные оперативно розыскные мероприятия, отработан прежде всего круг знакомых потерпевших, осуществили поквартирные обходы ближайших домовладений, выяснили перечень лиц, которые в тот день общались с жертвами. Примерно за полтора-два часа поступила информация, что к данному происшествию может быть причастен 47-летний сожитель дочери погибшей хозяйки дома сотрудниками милиции было задержано данное лицо, который дал правдивые показания. По его словам, накануне убийства мужчина вместе со своей возлюбленной матерью и братом, а также со знакомым, распивали спиртные напитки. В ходе распития возник конфликт, который перерос затем в драку, в результате чего гость нанес трем потерпевшим смертельные ранения. В данное время подозреваемый задержанный помещен в изолятор временного содержания. По данному факту открыто уголовное производство по пункту 1 части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины, то есть умышленное убийство двух и более лиц, которое наказывается лишением свободы на срок от 10 до 15 лет, либо пожизненно. В данное время продолжается досудебное расследование.